Привет, дорогие друзья, я с вами я, тебя с и Сегодня у меня продолжается средиземное похождение. И сегодня, как и обычно, играю с мистером Осьминожкой. Скелет, ты, ты чего меня убиваешь? Всем привет. Да. О! Э -э а -а -а -а! Да сколько можно! 배. Слушай, здесь, а стой, подожди, а ты да далеко не уходил? Нет. Э, -э, -э, -э а где мои вещи теперь? Поднимись по гравию вверх. Да? Да, они там отвечаю, ай лагает, ай лагает, ай как смачно уверен, лагает. Что там она... А, да, реально. А, вот у... у, меня сейчас тоже подлагануло. А, а, а что такое? А, я, а, я, а. вот сейчас реально, ребят, ладно. А, ребят. и вот сейчас у меня, ой, как жутко. Это такое чувство, что знаешь, что ты Сзади крипер, крипер. Где? Вот, Вот. А, шею, в шею, в шею, в шею, Ладно. Так, сейчас я все я пишу, туда, подожди. Так, сюда это кирка, сюда меч, который уже давно сломается скоро. Так, что еще? Стейки, стейки, стейки. Я не голоден, хотя и стоит. Кстати, стоять. Нормально. Сколько у тебя железа? Кинь мне все. Ну, знаешь, чтобы в одном было. Шесть желез. У нас уже 37 железа, это уже на один сет хватит. Кстати, вот вот а хотя бы кулак. по нагруднику нам сделать. Да, вот. Лазурит. Вот. Лазурит на игру. Да. Оу, mm щет, -hmm. oh, скелета сейчас мы сможем в лаву. Иди сюда. Моя ляль. Апу. Днем рождения. О, Я бы не хотел, чтобы меня так днем рождения. А кто хотел? Кстати, Знаешь, такое, я тебе звоню, Ром, приходи ко мне на день рождения. Ты пришел, знаешь, такой поджог меня. О, черт, я чуть в лаву, знаешь, так бубоба было. Знаешь, какое бубоба было, если бы сейчас в лаву упал? Ну, сейчас по мастерской бубобы. была. Нет, ура, я нашел умазы. Вы сгорели. Ну ладно. Сзади скелет сейчас упадет, аккуратно. Скелет, упади. Меч сломался, я его буду рукой... А, фу, горю, фу поэтому я говорил, что нужно железо. У тебя были важные вещи? А, да не особо. Чуть -чуть Крипер! Не... Fuck you, shit, motherfucker! <coughs> Fuck you! Fuck you! <coughs> Нет! Нет! <coughs> Нет! Да! Рома, Что тебе надо, я дерево добываю. Да у меня стоит тут мой идем. Подожди. Если, если ты желаешь добывать тут дерево, Подожди, надо хоть что-то сделать. Я уже побежал, ты как хочешь, но я уже побежал. Нет, не, это... Я не знаю, как это называется. Называйте как хотите, но я не знаю. Это просто эпик фейл. Вот как я вот в какой это крест. Я, во-первых, я додик, потому что я... А во-вторых, во э, э, Нужно тоже Потому что пошел в клаве. Не, ну реально, ну это реально... Что у меня, у меня шифт выскочил. Выскочил и побежал домой. У меня шифт, я домой пока. Время кончилось. Где Время тебя? лицензии шин закончено. Хорошо, ты иди, я тут бекон пока пособираю. Все, да что, бекротники, но ну я без тебя. Я Очень Помню. Я тебя не знаю. А ты в курсе наше железо нашли? Что Молись, чтобы оно не было. Я молюсь ночью. Нет, крипер. Меня, а, меня чуть не чпокнул, крипер. Так я беду. Я... А, ты бывает. Сюда. У меня есть и а у тебя нет. Еще у меня бекон есть. А, Рома, я ежик еще. Посмотри на меня. Это это-то, я к тебе шел пока я додумал, что это пахнется. Зомби в шею. О, я уже нашел Я кто. А, кто? Зомби, зомби, скотобаза. Скотобаза. Скотобазина. О, я нашел лаву. Господи. Господи, наши вещи. Нет! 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 Родненький! Не надо! Умоляю! Давай договоримся, давай договоримся, стой, плиз. Давай договоримся, слушай, я Леонида сейчас позову. Так, все, как нам домой вернуться? Рома. А ну выбрось! Да поймись-ка. Да я вижу, да выбрось ты, чё? Да шо, я шо, себе алмазную броню взял? Просто просто, просто статую корня поставили. Да какая разница, может из нее там алмаз выпадает, я не знаю. Из нее два булыжника выпадают. А, нет! О, меня... Нет, крипер, иди в шею! У меня сейчас вообще, у меня, у меня Боби, сейчас, шо, у меня есть? сейчас из оружия стрела и бекон. Нет! Да я буду, можно? я, я буду костью их избивать. Да здесь скелет с мечом, он чё, вообще? А я, я ухожу персонально. Ну, конечно, можно и не персонально. Все. У нас... У нас знаешь, сколько железа? железо? Mm. Мы теперь можем взять два нагрудника и машины. Там случайно бекон не подбирал. Я подобрал три корочки и все. И четыре бекончика. А, это мои четыре бекончика. Это я их потерял. ну хорошо. Хочешь ТП. Я думаю, это П это не топ ТП, который вы я а именно ТП <связывая> Ну, короче, вы поняли, я не буду сейчас. Мозги тварь. Ну, не сами моткающиеся мозги. Ладно. Ладно. Ну, что идти, то моя Э. А ТП. Шею тебе разорвать. <связывая> Домик, как я рад тебе. Мы я сейчас живу. Вот посмотри, какой у нас инвентарь, это капец. Говори с <щитил> Не вообще вместе, ну посмотри, здесь. Здесь просто капец. Я кирку возьму. Кстати, знаешь, знаешь, сейчас что сделаем? Ну. Сейчас нужно еще. Все, сейчас сделаю нам по железному мечу. Ну, потому что меч это хорошо. Я надеюсь, ты знаю, что это. И хоть по какой-то броне. Так, да все-все-все, иди сюда, я тебе меч кинул, сейчас попадешь через 2 секунды. <говорит> ну, вряд ли через 2 секунды. Меч. Ладно, давай сейчас закончим, а в следующей серии уже достроим наш домик. Красивый домик, да? вами mm -hmm. uh, и Смайлик, подписывайтесь на наши каналы, ставьте на пальцы за такие эпические похождения, ну, потому что это самые эпические похождения, которые только у меня были. Мы сколько раз умерли, я весь уровень тебе потерял, ну, это капец. Ладно, всем удачи и до следующих серий. И напишите в комментариях, ли нам в следующей. В части в шахту, но лично я не очень хочу. Давайте, всем удачи, всем пока. Пока.